А вы знаете, что чих может выдать даже то, что вы чувствуете прямо сейчас? Смотрите внимательно. Чихание в психосоматике – это внезапный импульс на освобождение, отторжение, выброс того, что раздражает, но по каким-то причинам не может быть выражено напрямую. Общий психосоматический смысл чихания – это импульс вытолкнуть что-то чужое, раздражающее или непереносимое. Это символическое «нет» выражение телом. А возможные психоэмоциональные причины чихания – это может быть первое – подавленное раздражение, протест. Человек раздражен кем-то или чем-то, но не выражает это. Тело на уровне рефлекса выбрасывает это через чих. Особенно часто при повышенной чувствительности к чужому мнению, контролю, давлению. Второе – это непереносимость какой-либо ситуации или человека. Чихание как способ телесно отгородиться, сказать «я это не приму». Может также проявляться при взаимодействии с людьми, вызывающими внутреннее напряжение, даже без осознания этого. Третье – это подсознательное очищение. Чихание может быть символом избавления от старого, токсичного, отжившего, особенно если человек проходит внутренние перемены. Это как выталкивание чужих программ, влияний, эмоций, иногда на энергетическом уровне. Четвертое – это может быть подавленные эмоции, особенно гнев или стыд. Если человек не дает себе выразить сильные чувства, особенно гнев, обиду, тело может взрываться через чих. Это безопасный и социально приемлемый способ дать выход накопленной энергии. Если чихание повторяющееся, особенно в одном и том же контексте, это реакция тела на внутренний конфликт, который регулярно активируется. Например, перед работой не хочу туда идти, рядом с определенным человеком, он мне неприятен, не нравится, отвратителен, но я молчу. Или дома, я устала, хочу тишины, но все требуют что-то от меня. Психосоматика и аллергическое чихание еще очень часто связано с внутренним протестом против обстоятельств, в которых человек вынужден быть удобным, хорошим, незаметным. Аллергены – это как символы чужого, непереносимого. Чихание при аллергии – это как тело говорит «я больше не хочу это терпеть». Что же можно у себя спросить, когда вы начали чихать? Есть ли что-то или кто-то, от чего мне хочется избавиться, но я не могу сказать это прямо? В каких ситуациях я чувствую раздражение, но сдерживаюсь? Что или кто лезет в мой нос, в мое личное пространство? Когда я чихаю, с чем это совпадает в моей жизни?